Пане Миндич, доброго Приветствую, дня. Приветствую вас. Рад бачита. Михаила Ткачевич, да. Шукали вас. Да, да. В Украине вас шукают, знаете? Знаю. У вас Секунду. У вас э, підозра в да. организации Ну, уберу, на... Дай уберу наушники. У нас же есть время, вы же не знаете. Да, спешите? все добро. Довго шукали у вас? Чего? Ну складно. Чего? Так вы позвонили да. бы, легче бы нашли. Да. Вас в Україні підозрюють у створенні злочинної організації відмиванні коштів та впливі на міністра оборони Рустема Лірова. Як ви можете це прокоментувати? Е, так, давайте весь як-то спектр обсудимо. Як вам зручно? Що ми хочемо построїти? Хочете, можемо просто йти, щоб не стояти. Ну, давайте зараз обсудимо. как мы это ток-шоу, это реалити-шоу. Не, не, просто, Вы просто сейчас меня обвиняете. За... а не, я, не, мы вас ничего. Ну, я, я как кажу, бы... Как... не, не, смотрите, мы ни в чем не чем мы журналисты. Да. Ну, Есть официальная на Бусап. Да, да. А, и тому э, ваша позиция потребна по этой подозре, Без, якобы... Смотрите, надо разделить на несколько вещей. То есть сейчас же есть, то есть есть большой медийный кейс, угу. правильно? С вашей участием и со всеми остальными большой медийный кейс, который составляет в моем деле порядка 90% процентов, mm -hmm. ну дело, то есть меня обвинили, ко мне приписали, ко меня, ну то есть медийно меня уже во всех из меня сделали как бы крайнего или обвинили меня виновным. Mm -hmm. И есть юридический кейс. Вот в юридическом кейсе я не очень могу давать комментарии, Михаил, вы понимаете, mm -hmm. потому что он юридический, есть адвокаты, есть mm -hmm. есть вся история, который, ну, которую ну я не могу сейчас комментировать. Поэтому mm -hmm. тут будем аккуратны. А медийный, ну, что я могу сказать? Это, мне кажется, крутая работа ваша и всех остальных ребят. И ну, крутой сценарий, крутой, крутая медиа-атака за последние какие-то года. То есть ну, медиа сегодня сделала весь образ и все. Только То есть вы заперечуете звенувачение на бой САП? Я не могу их заперечивать. Ага. Они есть, есть обвинения, и они есть, и там это дело сейчас идет следствие. Ага. Потом будет суд, угу. и потом будем... Ну давайте тогда э, по конкретике. Вы с паном Умеровым встречались у вас в квартире я... на Грушевского, 9 -я? Давайте так. Это да. все, что касается следствия. Мы ага. не будем туда идти. Ага. Ну потому что сейчас рано еще идти. Ну, Окей, туда. не касаясь следствия. Да. Вы знакомы с паном Умеровым? Да, да знакомы. Ага. А чи ви, вы знакомы с паном також ага. а чи вы Галушенко? знакомы. И так же А Общались. А вы давали кому-то какие-то вкази? Галушенко или Умерова? Просили, возможно... Зайти то компанией, бронежилеты... Смотрите, по бронежилетам там есть большой кейс. Я не хочу про него сейчас говорить, потому что это одно из важных аспектов, который будет в моем уголовном деле. Ага. Потому что сегодня же показали часть, ага. ну какой-то отрывок разговора, правильно, кусочек разговора ага. показали, Но не показали весь разговор, правильно, ага. а ну, контекст разговора, то есть вырывано из контекста. Ага. Показали вот так-то. Ага. Как сегодня удобно воспринимается общество и все. А как оно было на самом деле, мы это ну, анонсируем же сейчас господин Железняк, что как будет. То есть еще будет дальше пленки и посмотрим, что будет опубликовано. То есть сегодня, ну вы же как человек профессиональный журналист понимаете, что происходит, правильно? То есть меня назначили виновным. И сегодня, ну все ко мне, что хотите. Сегодня, ну миллион вещей ко мне просто приписывают там, где не то, что я не был. Uh -huh. А я не знаю. Например. Ну какие вот все, которые ко мне приписывают, это uh -huh. все приписанные вещи. Так же самое можно приписать и к вам. Но на том, в доме, что в, котором, в доме, в котором вы живете, uh -huh. у вас есть количество соседей, uh -huh. и вы с ними пересекаетесь каждый день, uh -huh. ну или раз в неделю, правильно? Uh -huh. То есть можно сказать, что эти все люди, связанные с вами, то-то умер ваш не... сосед, да меру... ну, Миш, давайте. Конструктивно построил разговор. У Меров, ну, вы же знаете, что он не мой сосед. Ага. Я говорю к примеру, что сегодня можно... Ко мне сегодня лепят все, что хотите. Ага. Всего, чего не было и быть не может, и вообще не вяжется. Но это ага. сегодня приписывают. Ага. И вы в том числе... Например. Я не буду говорить факты, чтобы сейчас не ухудшить свою позицию и так не очень легкую. Правильно? Ага. Ага. Я сегодня нахожусь в Израиле, я сегодня... Перевез свою семью и нахожусь под большим давлением. Мне это не самое лучшее время для меня, mm. и поэтому, ну, зачем мне сейчас что-то наговаривать вам? Uh -huh. чтобы... Нет, ну, если у вас есть позиция? Анна, все будет, Миш. Я, я думаю, что мы с вами конкретная... сделаем Мы еще до сюда... встречи. Мы же не приехали сюда, чтобы Миша, вас вину я... Вам Нам вообще больше Надо время. Uh -huh. Надо время, чтобы оно все со временем будет раскрыто, и я буду говорить. И я буду давать интервью, ага. и будут какие-то факты со стороны НАБУ, mm. еще с каких-то СБУ факты, там меня еще в чем-то обвиняют. То есть всему свое время. Державная зрада, он и открыл. Державная давайте. зрада. Но меня сейчас можно обвинить в чем, в чем все, что хотите. Ага. И в войне в Израиле, и в, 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 везде. То есть я сегодня виноват во всем. Вы же согласны с этим? Ну, дивися, це у ну вы шо, я, давайте я вы будете таки... вырезать, вы же не все, все будете монтировать. Нет, мы можем все показать, Будь да, мне... ласка. Нет, нет, не, не, почему нет? Не, если, если так, давайте я бы хотел получить копию всего нашего разговора, чтобы вы тоже не вырезали из контекста. У -у -у. Потому что когда вы монтируете, вы что же, то есть музыка, вот он идет. Мы без музыки домой. Да, давайте без без музыки. Без думаю, музыки. Музыка все... должна быть согласованной. Музыка моря будет. Музыка моря. Ну, это моря. тоже не совсем дивися, красиво. Коли да, вы в стране идет война, а мы здесь с вами на фоне моря занимаемся. Давно коли ви востаннє спілкувалися з президентом Зеленським? Давно. Давно, це місяць тому. Давно. Вот этот ответ давно. Не. Я з ним к сожалению очень рідко спілкуюся. Зараз взагалі не спілкуюся. І за все время президентства рідко спілкувались. А ви е, живете тут лічні дні? До цього, я так розумію, ви жили в житловому комплексі, правильно? Ну, не важливо. За нашу інформацією, ви намагалися орендувати будинок. Дивилися різні варіанти. А, а, так. І, і, і в тому числі дивилися Кфар Яхту, я боюсь помилитися, неподалік Грецлії є району. Де разу так. Так. І коли ви виїжджали звідти на Мерседесі В-класу? Мерседес В-клас? Ніколи не було, неправда. Не їздить на Вексану? Ні, ніколи не було. І в житловому комплексі біля, не біля ресторану Туркіс ви не було. Ніколи не жив. И охрана, яка здійснила напад на наши землю, А был, был, няк, был напад? Никак не повезло. Это правда на было? Так. А я думал, что это фейк. Не, не, а, э... где это было? Не знаю, нет, конечно. Или житлового комплекса. Э, туркиз. Да, ну, ресторан Туркиз по резным житловым комплекс. Это так, вот так. там, таких два дома да, никогда да, в жизни. Да. А что, что было? Расскажите. Нет. А. Не, ну, люди здійснили напад, сказали выдавить фотографию машины. Да, и так далее. Охранники или? Да, так, так, Охранники. В Израиле? Так, так. Приїхала поліція, сказала пишіть, ну тому що вони порвали мені одяг по школу. Там такі телохранителі. Ну, різні там були. Вони повискакували, хто в чому, як. Русские. Ну, говорять, на русському. І, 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 і на російському і. говорили, і один ізраїльтян був на світі зв'язався. Це Вопрос. не ваша охорона? Та в мене, не, нет, конечно. Ви ж мною ходите, покажіть, де зі мною охорона? Тобто у вас в Ізраїлі немає охорони? Бо ж, это ж лична моя безопасность. Єсть чи нету. Ну на вас э, напад, это, нападение не, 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 не моя, моя охрана не совершила. А, я понял. И никаких задачи не ставили в охране? Дивитесь, вы видели но... со мной охрану, Миш, вы же видите со мной охрану? Но ну, вы знали, что мы приехали в Израиль? Нет, я прочитал, что вас арестовали, но я думал, что это фейк. А -а -а. Я думал, что это фейк. А я до того, как это написали телеграм-каналы, вы знали, что мы приехали в Израиль? Откуда, Миш? Ну как? Вот написали, я узнал. Ну, была, информация в Офисе Президента, была, что мы приехали в Израиль. И э, насколько нам не дома, ведь наших джерел, вы также знали, что я Не, десь... Миш, ну, я, ну знаете, вот ну, есть информация в Офисе Президента. Как это, как вы думаете, это происходит? Кто-то мне звонит, алло, Тимур, вот приехал Миша Ткач? Ну а чем они? Ну кто? Ну, кто-то, кто вас консультовал. Ну, кто? В, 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 как Нету в такого. Часу, нету такого. Вам нету. В справах, Вот этого нету. Если, это если вы... вы вот Миша, если а. вы вот тут остановитесь, так. вы у меня, конечно, мастерски затягиваетесь, и я ведусь. Если вы остановитесь, что в офисе президента нету никого, кто мне может что-то сообщать или это делать, а. вы поймете, что все остальное это миф. А. Точка. Я Обалдеть. Думаю. Я думал, что это неправда. Для Израиля это выпиющий случай. Что какая-то охрана может на вас напасть. Я думаю, ну, я... Нет, дуже серьезно. Они забрали и машину. Меня на машине хотели вывезти. Это не ваша охрана. Вы же правы. Нет, пожалуйста. Спасибо. Это... Тогда, может быть, и покушение вы хотите сказать? То есть, что пишут все правда. На кого? На нас? На меня. А. Если на вас было, пишут же и про меня. Мы Нет. можем комментировать, если просыплюсь. Обалдеть, да.